Всем привет, с вами Мярк. Сегодня я покажу, как сделать огонь, который мажет быстро. Заходим в любую карту, без разницы, хоть маленькую, все будет работать. Просто смотрите, вот как мажет сейчас костер, смотрите. Вот смотрите, вот. Очень медленно. А вот сейчас я покажу, как сделать быстро. Просто надо вот так вот огонь просто доставить. Короче, только максимум 5, только максимум. Ну, разберете. И вот. Нет, я думаю, что надо добавить еще один огонь. Да, надо добавить один. Так. Наработала уже. Так, подожди-ка. Идем туда. Так. Ой. Ну тебе, смотрите, хоть он медленно мажет, но он очень сильно мажет. Сравним с этим огнем давай. Этот огонь ничем не отличается. Также по 2 жизни отнимает. А сейчас сравним вот это. Можно так строить своих игроков, потому что они подумают, что это очень и страшно он будет. А на самом деле он прыгнет сюда и будет загораться быстро и очень. А уже посередине уже это очень мощно. Ну, короче, вот такой костюм у меня получился. Такое видео получилось. Давайте, попробуем мы какого-то Бобби. Сгорай. Я выбрал его, потому что у него самое маленькое здоровье. Умереть будет очень легко. Это паучки, там какие-то сильные мобы, там сиреноголовый. О, придумал гениально. Гениально придумал. Я просто буду ставить их, а вот пока... Так. Я буду вот так. Первый раз вижу, как они меня атакуют. Давай. Нет, не получается. Бобы просто убегают. Я придумал. Сейчас я сделаю так. Только вы хотите. Да, вы только умеете. Вы должны умереть. Давай сейчас я построю какие-то стенки, чтобы они как-то не упадали никуда. Но я просто вот сделаю такие, чтобы вы видели, как он будет умирать. Так. И надо сделать это вот так вот, чтобы они не выбежали. Все равно же этот моб не умеет летать уже. Он фиксит потом летающих. Они даже не летают. Вот бы если он добавил этого бы, летающего моба бы, то это было нормально бы. Ну, кстати, у нас уже есть баг. Мы можем летать, мобы могут летать. Ну, это такое. Ну, кто-то еще не знает, что это. Вот, все, я закрыл их. Вот, попробуем, вроде умрут так быстро. Или костерный павук. Блин, подожди. Пробуем за него. Куда? У меня же есть дверь. Проходите, пожалуйста. Вот, двери жалко. Ну что ты настолько тупой? Тебе все равно? Ладно, и попробуем еще. Только тебя убью, только тебя. Может, вот так вот тебе, пожалуйста? Да почти получилось. Почти получилось. Вот так вот. О, да, есть! Вот тут. Давай, гори. Сгорел? Реально, что ли, сгорел? Реально он сгорел? Так быстро? Моб вообще. Давай-ка с Хаги-Ваги.
первой попытки, ну, конечно, ничего не получается. Всегда же у меня ничего не получается. О, как это он убил? Разраб еще плюс 1 баг. Но это не новый, это, наверное, старый. Пофиг. Я умер, я его убил, и он как-то поймал меня. Так, еще раз. Только уже подальше. Всегда подальше они спадут. О, все, горит. Все, наконец гореть будет. Это будет очень долго. А ты чё? А, вот этот умный. Он вышел. Понимает, что умереть можно. Все, вот. Умный был. Крутой. Воп, воп. Что с тобой? Ну ладно, кофе попью. Подожди. Я что, вижу? Подожди. Как это так? Это что? Это что такое? Смотрите, я вижу все свое. Вот там вот сколько мое. Я сижу. И у меня тут даже руки. Подожди, только без этого оружия попробую. Так, подожди-ка. Подожди-ка. Это что за ракета такая? Что? Когда я беру ракетницу и делаю анимацию, то я от первого лица все вижу. Вот плюс баг, вот плюс баг. Это что получается? Ой, странно как-то выглядит. Розочка прикольная. Ну жаль, что он не исправил этот баг. Кстати, я трюк хочу сделать. Ой! Блин. Надо вот такое расстояние, но чтобы не перепутать, надо вот сюда встать и просто... Давай. А да ты что, издеваешься? Это что такое? Так, подожди-ка, вот. И прыгать тут запрещено. Это вот такое какое-то расстояние. Вот такое. Надо, чтобы эта пуля пролетела. Да почти. Давай. Блин. Вот так вот. Так. Ладно, вот такой трюк. Но только это мешает. Вот исправь вот это разжал. Он стреляет. Вот. Вдруг тут какой-то игрок твой любимый. Так, подожди. Вот тут вдруг твой любимый игрок. Ты стреляешь, а она летит куда-то не туда. А что сейчас? Да ты издеваешься, всем пока.